5000 чипов. Мы заходим в магазин. И сегодня мы говорим камера Мэна Титана. Раз. Извините, Мэна Титана. Я хотел тебя купить, но передумал. Я сейчас видео куплю тебя. Ой, нет, не в следующем, а короче, в обновлении куплю тебя. Раз, два, три. Я его куплю. Все, остался только ты. Давайте там. Агенты. Листаем. Сейчас сколько всего? Сколько? 2200. Это... И 847 урона. Это капец. А бомбая. Уйди. Ты уйди. Чё? Я просто забрал его. Я просто взял скибидиста и поднял его вверх. Как это прикольно. Далее. Чё, кто там? Блин, ракетчик, ну вообще неинтересный. На. Он просто берет его, взрывает и улетает. Ракетчик, привет. Я могу просто стоять на месте, потому что я даже ракетчика бояться не могу. Давай, сколько ты сносишь мне? Сколько ты мне посносишь, а? Всего лишь 20 жизней! Так все, мы просто бегали по всем гранатам. Иди отсюда. Вау, камера Мэн Титан. Все. Составил Мэн Титан, и потом будем взять новых персонажей и будем тоже покупать. У тебя новый боец, да? У меня тоже новый боец. Да. Где? Вот. Только что туда открыл. Я помню, что у тебя был. Не было. Отстань, иди. Не было у меня. Ну дальше что у нас тут? Ой, этот. Ой. Что, смотри, такой. Камераман просто сам его убьет. Пошли в космос. Как это прикольно. Как... На моем пути никто не станет. Кто встает на пути, тому клиндык. Ты-то куда полез, дядя? Дядька, ты-то куда полез? На. Что такое сильно? На. Ну ты чё? Жди, заправляй, когда лежал. Так. Оба. На. 2000 жизней просто иду. И 8000 урона. Чё? Ты куда полез? Малец? Ты куда полез, малец? Как это круто. Я камерамен Титан. Просто сейчас все уровни будут налегке проходить. На. Мне кажется, мы уже завтра уже снимем, как куплю этого Мэна Титана. Уйдите в туалеты. Камерамен Титан идет. Найди туалета. В твоих мечтах. Нет. Прикольно. Вы куда идете? На смерть свою я камерамана Титана купил. Уху. Там кто? О, трехголовый, давно тебя не было. Демон, давно тебя не видел. Извини, ты быстренько умрешь. Просто как это прикольно. Так далее. Ученый. Ну, вот немного сложно. Вот эти маленькие, их же будет долго убивать надо. Хопа, нос прям прыгнул с небес. Хопа, полетели в космос. Да.
Скибиди дам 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 песня, скибиди дам ну дым дым дым, и на тут и на скибиди скибиди. Вон си. Чё, сейчас камера не проиграет, ну не проиграет. Прикольно, прикольно. Мне нового есть. Возьмем богатого мэна сюда, пока его на что там очень. Тебе хорошо спалось? Да. На новой кровати, да. Так, сейчас мы пойдем на ТВ Мэне. Так, просто ребята новую кровать купили, я вот рассказывал вам. Сегодня будет. Так, иди, маме телефон звонит. Чё? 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 Нет! Вы это видели? А! Как так-то? Да, очень мало этих осталось, поэтому мне кажется, проиграю. Поэтому надо... Хоп. Вот я еще один пришел. Да как так-то все? Надо прокачать. И надо прокачать камеру Мэна Титана. Он и так покатит. Я хотел прям сильным сделать. 1 миллион хп? Так. Получить 913 урона. Быстренько всех делал, да? Что, теперь идем на скибиди ученого. А вот сюда, скибиди, скибиди. Скибиди, скибиди. Скибиди, скибиди. Фанси, он тоже скибиди, скибиди. Фанси, скибиди, скибиди, скибиди. Скибиди, даб-даб-даб, песня, скибиди, даб, дыб, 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 дыб. И на тут тоже скибиди, скибиди. Фанси, скибиди, скибиди, скибиди. Скибиди, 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 скибиди. Ну-ка, конструктор Лего. Так. Ребят, я накачал очень много нового. Будет новенькие рубрики. Ладненько, чё уж. Меня сейчас что замерзну. Что порываешься? Хоть проблем? Будут проблемы. С камераменом Титаном. 935 урона. Все, иди сюда. Конструктор Лего, детали соберем. На. Что, ты что, совсем маленький? Денис, мне домой разрыв Титана, и я проиграл. Все, я пошел Два домой. босса. Я иду за вами, боссы. Почему он всех не может стать типа, таким ударом молота? Да, опять вы. Что вы от меня хотите? Я второго возьму. Потому что это что дерево? Какой-то мост бросил вверх и полетел за ним. Что? Меня убил этот маленький скибиди. Вообще в реальной жизни, в реальной этой мире скибидистов, он вообще маленький. Вот его легко сожгла. Его не может убить камерамен Титан. Что такое? Создатель. Что он такой большой? Его убили? Молчи. Так. Что, совсем? Совсем что? Все совсем уже? Совсем? Yes. Так я успел его убить, я убил его. Ну что, совсем? Ладненько, ладненько.
Слица, мизинец, вообще. А, нас бьют. Ну, только чтобы один был. Скибиди. Форсию! Скибиди. Ладно, ребятки, сегодня мы купили камеру, а мы на следующей серии купим. Надеюсь, или в следующей серии так помолчим. Титана. Всем пока-пока.